наш следующий товар. Это беспроводной пылесос компании Tinta-Life серого цвета. На столе вы можете увидеть все комплектующие, которые вам придут. Давайте рассмотрим. У нас есть два пылесборника. Первый 1,6 литров и второй 0,8. То есть вот так вот они открепляются. Второй вы можете открепить с помощью специального насадки, которая будет прилагаться вам в комплекте. Также у нас есть вот фильтр. Его лучше менять каждые 6 месяцев. Но если вы используете очень часто пылесос, то каждые 3 месяца. Также у нас есть несколько насадок. Давайте посмотрим. Щетка для труднодоступных мест. Насадка для диванов, также для труднодоступных мест на потолке, на стенах. Щетка просто для чистки диванов, также, возможно, ковров. Есть два переходника, то есть один побольше, один поменьше. И сама щетка для чистки ковров. Это, собственно говоря, мы поставим наш пылесборник и также ручку. Итак, давайте попробуем установить наш пылесборник и попробовать ручную насадку. Я беру пылесборник, внутрь положу наш фильтр и закрепляю. Есть специальное отверстие, куда вы вставляете. У нас есть переходник. Вставляю сначала переходник и потом ручную насадку. Самая минимальная длина. Две мощности, как вы видели. Точно так же вы можете установить щетку для ручной чистки и чистить. Точно так же я могу установить эту щетку с помощью переходника. Ну и давайте попробуем установить нашу щетку основную для ковров. Сначала я устанавливаю ручку. Как устанавливается ручка? Тут есть специальная кнопка. Вот. Когда вы слышали щелчок, она захлопнулась и закрылась. Устанавливаем наш пылесборник. Секундочку. Сверху у нас есть защелка, мы ее скрепляем с нашей ручкой основной. Вот тут. Если вы хотите открепить, вы нажимаете эту кнопку и снова закрепляете. Послушали щелчок, она закрепилась. Говоря так, вы можете использовать. Есть две кнопки. Одна тут и вторая тут. Включение, выключение нашего пылесоса. Давайте попробуем. Я нажимаю эту кнопку. Средняя и высокая мощность. Итак, давайте посмотрим наш пылесос. Я сейчас установила два пылесборника, большой и маленький. То есть он может больше забирать. И попробую сейчас забрать зернышко кофе.
использовать под диваном. Итак, давайте посмотрим на саму щетку. Она у нас спиральная. Видите? Когда мы пылесосим, она крутится. Сейчас вам покажу. Нажимаю кнопку. И тем самым она закручивает все пыль, все волосы. Они забирают их. Также вы можете сделать длинную ручку. Я сейчас вам покажу как. Мы открепляем наш основной пылесборник с ручкой, нажимаем кнопку чуть-чуть вниз, тянем и потом вверх. Отлично, мы отсоединили. Сверху нажимаем также кнопку. У нас есть специальная насадка. Мы присоединяем ее к пылесборнику. Теперь у нас есть, секундочку, на той стороне. Теперь у нас есть две ручки. Которым, собственно говоря, нам нужно пылесосить сверху. Снова нашу напольную насадку. И с помощью него могу достать аж до стены. Давайте сейчас его испробуем. Ну что, давайте попробуем использовать нашу самую длинную насадку, которую, в принципе, вы можете встать до потолка и очистить, например, фильтры или отверстия для кондиционера. Да?